Arriving at Dagamыс. Мне, кстати, надо позвонить, потому что она уже ушла. Кушать, еда такого нету здесь, да? Кушать, еда никто не возит, ничего, поест. Нету. Вот сюда только сюда. Сюда вот только. Или он туда вон. Подальше. Можно сюда сгонять? Вот сюда вот. Здесь вообще народу. Здесь вообще нету народу. Да? Не, ну он рассчитывал, что сядет в поезд, сначала еще не поест. Надо до Гамыса. Это, ну, пораньше. А куда ты говоришь, Сергей, переходить?